Привет! И сегодня я вам покажу, как э, ну, я придумала свой салат. Для него нам понадобится, конечно, э, материал, досточка, чтобы резать, э, контейнер, чтобы туда его складывать. Ну или тарелка. Э, ножик, желательно не острый. И, конечно же, не обойтись без спецодежды. И это фартук и косынка. Если у вас нет косынки, то берите шарф. Так, одеваем сначала нашу спецодежду. Ой, простите, надеваем. Итак, мы одели нашу спецодежду. И еще я не добавила... Еще я не добавила вот эту. Я ею тоже воспользуюсь да, да. на эту угу. Итак, фрукты. Ну, фрукты и овощи. Этот салат вообще я хотела назвать фруктов. Фруктовая мечта, но я его лучше назвала как-то по-другому. Мечта просто. Вот. Итак, для этого нам понадобятся яблоки, редька и морковь. Ой, морковь и капуста. Я, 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 капуста. Простите, это моя бабушка все, ну вырезала то, что не надо, и помыла. Ладно. Так, э первое мы начнем с речки Мы берем вот эту штучку. Давайте на большие взять, вот такие большие, потому что по маленьким это будет как каша. Вот. Кладем на досточку И э, только обязательно надо посылать. А контейнер пер... чистый, Вероника? Mm -hmm. Контейнер чистый? Да. Туда кружку сразу. Да. Подойти. Только желательно... Только нужно перед этим помыть руки. И желательно быть без царапин. И, конечно же, помыть фрукты и овощи. Так. Если на вас что-то падает, это ничего, у вас есть фартук. Но желательно не надо. Ладно, я буду пока Так, все, мы вот взяли редьку. Лучше ее не надо много, потому что она, ну, горькая же. Слишком такой сад. Горький. Так, и все это кладем в наш контейнер. Все, контейнер пока убираем. Так, теперь пришло время яблочко. М -м -м. Яблочко мы сейчас покажу. М -м -м. Яблочко мы вот так вот. Ну, да. Вот оно чистое, да? Яблочко сначала желательно вот так рассвет. Сейчас я вот сюда. книги. Совсем не умею в есть. Это чей телефон? Где? У меня еще это телефон называется. Кто звонит? Да. По-моему, нет. А, нет. Кстати, вы можете что-то вот из этого сделать. Но я их обычно ем. <coughs> Потом съем этот огрызок. Так, вот наши яблочки. Так, мы их вот так берем. Так, вижу. По... Нет, Лучше по одному. Ну, вот так. Только аккуратно не отрежьте себе пальцы, а то без пальца ставите. И весь Вот так. Разрезают вот, на маленькие такие кусочки. Желательно мельче. И М -м -м не очень мелко, потому что они тогда кашины настоящие. Вот такие у нас, такие у нас кубики получились. Мы их тоже кладем в наш контейнер. Следующее режу. режем. Раз, лучше очень аккуратно, потому что я держал в детстве уже отрезанный. Чуть не отрезал себе палец. И не хочу это сделать второй раз. Хоть и детским ножиком. Блин, что это? По-моему, за ножом все ничего, что у вас здесь неровно получилось. Просто они иногда падают, а потом не можешь их собрать. Видно все? Не знаю. Все лучше. Ну ладно, я пока буду резать. Итак, яблочко мы уже порезали. Все, здесь, в нашем контейнере. Сейчас мы с вами будем резать капусту. Только он слишком большой. Баба, а ты ее точно помыла? Да. Сейчас вот. а мы кстати, Честно, будем ее резать. Режем. лучше кожуру снять, потому что она сколько? Ой, вот, наверное, ее Пока Вот это вот лучше вырежем штуку. Ой, ой. Что? И да, классно. Mm. Давай мне ножик. Сейчас. Простите, пожалуйста, стоп. <laughs> так, ну, эту часть лучше резать, потому что качан не надо. Сначала надо как разрезать. Вот так. Вот кусочек такой маленький прям. Из вот такой глыбы, вот такой маленький кусок. Ой, не падай. Не падай. так на мелкие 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 штучки нам надо разрезать если честно угу. я бы сделала этим ну я пока буду резать на вот такие маленькие кусочки так мы э, уже порезали это и сейчас пришло время моркови ой осталось ее очистить надо, конечно. Желательно хорошо. Итак, сейчас мы ее тоже сделаем с помощью вот этой штучки. Также берем лучше вот такой взять. И продолжаем. Итак, вот мы нарезали. Заместили председателя школьный пионерская дружина. А старая классная класса не... идет. А? Не был старая классная класса. Почему? А старая у вас как выбирают? Пойдем куда? Ну, выбирают как-то. Я не годился. У нас голоса. Я не годился в старая классная Вот. Мы вроде бы все вырезали, да? А еще одну яблоко но мы его не будем. Что слишком много -то здесь и всего. Так, берем ложку и мешаем. Итак, вот наша ложка. <смешаем> мешаем. Ложка Которая Только мы его... Ну, во-первых, должны угостить, конечно, семью, но ну, и, конечно, самим съесть. Надо, надо попробовать, солим его, съесть. Мне кажется, он у меня так же не получился. Если честно, я его, ну, как бы, придумала, но ну, не придумала. Продукты придумала моя бабушка, а вот а как делать перенима? я сама. <с> а? все уже смешиваешь? Да. Тогда можно зелень еще добавить. О, да. давай! Сейчас. Да. Еще мы добавим зелень. Так, мне кажется, будет вкуснее. Наша каша. Каша малаша. Итак, вот наша зелень. Лучше взять лук немножко и укроп. Немножечко лука для вкуса. Так, так режем аккуратненько. Маленький. Все вместе. Почему а? не все вместе? То есть вместе, все зелень вместе. Я лук просто по-другому вижу, Не так много. Вот. Вот столько насылка получилось. А? Камни не берут. Да. А. Ножичком. Ну, вот. вот так, что ли? Вот так, что ли? Так, тебе вот так, что ли? Так же Раз, два, три. Так, режем. Итак, все, мы нарезали. Уже там его положили. Так, опять размешиваем. Размешиваем, мешаем, мешаем. Уже 10.56 секунд. Видео это идет. Так, да. вкусная штука. Так, э -э все теперь пробуем. Так, сначала я пробую, потому что я кулинарий, а потом пробовать с моей бабушкой и дедушкой. И вот, светился мой салатик. Я бы ну, положила слишком много речки. Ну, да, да. Там... Горько? Горько да. И Пойте, яблоко кисло Попалось. Горит. Теперь пробует мой дедушка. Сейчас. Правый. Я сказываю комментарии. Горько. семнадцатым соль там пойдет. Подожди, а друзья соль, ты не солишь. Все равно соль без соли все равно вкусно. О, ничего, семнадцатым соль там пойдет. <шу> а сколько процентов шеста? Ну как тебе сказать? Я оставлю 98. Цифры 60. Нет, 98 многогода. 90. Теперь, папа, пробуй. Теперь ты и пробуй. И говоришь свои комментарии. Сколько процентов уста? Последний тоже не помешал бы. Я забыла. <с> yes, а я бы прибавила бы лепку. Да горькая! Это совершенно не чувствую это. Не, горько у меня дощипает Ну а теперь, как я уже говорила, надо ее О, Вероника, я бы туда добавила бы немножко кап капли масла. Только не масло, не нарежу. Итак, если вам понравилось мое блюдо, то ставьте лайки, пальчики вверх, подписывайтесь на канал. И также, как я уже говорила, пишите в комментариях разные вопросы. Еще смотрите, как мы называем человекушку. кошку. И я там увидела одна. Где-то нашла, как ее вызвать. Я нигде не находила, я сама это придумала. Это как сфинкс. Просто мы придумали, какого его вызов. Так. Не переключайся во всех моих видео. И в этом, если бы переключился, не готовится. Он вкусный и полезный. Потому что там много разного вкусного и полезного прохода. Так, пока. Всем пока. С вами была Верни. Кубника, пока.